Мы приветствуем вас, дорогие друзья, миром и любовью Господа нашего Иисуса Христа. Мы вновь собраны у Его ног. Слава Ему, хвала, что Он сохранил нас. И сегодня мы приступаем к изучению новой книги «Стук в дверь» Роберта Виланда. Пусть Господь благословит нас в изучении этой книги, ведет Духом Святым, открывая глубину и актуальность этой книги, потому что это очень актуально сейчас для нас в то время, когда мы вот сейчас живем. И прежде чем приступить, помолимся. Милосердный, добрый Бог, благодарю Тебя за то, что Ты вновь собрал нас, за эти вести чудные, которым Ты нас привел и с такой любовью освещаешь. Благодарю за эту книгу, благодарю, что она переведена на русский язык, и мы можем ее исследовать, изучать, и понимаем, что без Тебя мы ничего не можем, ни уразуметь, ни понять. Молим и просим, чтобы Ты сейчас служил нам, Духом Святым объясняя, направляя, давая разумение, запечатлевая, и чтобы мы делали выводы, и все больше и больше укреплялись в Тебе, дорогой Господь. Благослови нас сейчас на это изучение, слушать Тебя, как маленьким детишкам, полностью надеяться на Тебя, в смирении и кротости сидеть у ног Твоих. Молитва наша во имя Иисуса, во имя благословенное. Аминь. Стук в дверь. Роберт Виланд. Видение. Если бы сам Иисус был приглашен говорить в нашей церкви в следующую субботу, о чем бы он говорил? Ответ прост. Он уже проповедник, гость, и его слова все могут легко услышать. Слова, адресованные ангелу церкви в Ладикии. Возможно, за последние 100 лет о послании к Ладикии среди нас сказано больше проповедей и написано больше слов, чем на какую-либо другую тему. Однако, по какой-то странной причине перемен, к которым призывает это послание, так и не происходит. То есть перемен так и не происходит. Десятилетия безжалостно проходят. И кажется, что трагическое духовное состояние, требующее изменения, стало еще серьезнее. Неужели знакомые слова из Откровения 3 с 14 по 21 стали для нас столь обычными, что их уже и не слышат? Неужели мы периодически бичевали себя речами, основанными на этом послании, пока не устали от этого мазохистского ритуала? Когда же будет оказана последняя проповедь? Извините, сказано. Когда же будет сказана последняя проповедь о послании к ладикийцам, который приведет к такому действию, что совет, данный истинным свидетелям, будет исполнен? Эта книга не нацелена на переработку избитых клише, употребляемых в придирчивом духе. Мы посмотрим на слова нашего Господа с необычной точки зрения, с точки зрения вести 1888 года о Христовой праведности. Знакомые слова Иисуса Седьмой Церкви могут приобрести новое и неожиданное значение в свете нашей истории после 1888 года. Они стали нашей нынешней истиной. Божий замысел заключается в том, чтобы истина привела его народ к полному единству действий. Пусть принципы, представленные здесь, помогут нам всем объединиться на основе вечной истины, чтобы мы смогли научиться тому, как прославить нашего Господа и лично, и церковно, и действительно поступать по Его совету, данному в послании к ладикийцам.
Резкие голоса говорят нам, что для церкви нет надежды. Надежда есть, если мы исполним то, что говорит Господь. Будь ревностен и покайся. Откровение 3:19. История – это не скорбный плач. Скорее, это повторяющийся призыв к покаянию. Джон Эрнест Райан. Это он пишет в книге «Вызов вере Израиля». Господь провозгласил, что история прошлого повторится, когда мы подойдем к заключительным событиям. Так, секундочку. Господь провозгласил, что история прошлого повторится, когда мы подойдем к заключительным событиям. Это цитата Эллен Уайт. Мы не можем уйти от истории. В конечном счете, апелляцию на решение суда истории подать некуда. По той причине, простой причине, что история соткана на станке Божьем. Авраам Линкольн написал эту цитату. Вновь и вновь я вижу, что пережитое народом Божьим в прошлом нельзя считать мертвыми фактами. Мы не должны относиться к записи этих событий как к прошлогоднему календарю. Эти события надо помнить, ибо история повторится. Эллен Уайт. И вот наша тема, то есть мы прочитали с вами вступление. Я хочу прочитать вместе с вами это послание к ладикийцам. Давайте мы откроем. Мы просто прочитали видение, да, видение. Давайте мы откроем послание к ладикийцам, прочитаем его и пойдем дальше. Откровение 3, с 14 по 21. Кто-нибудь откройте, пожалуйста. 7-я церковь. И ангелу Ладикийской церкви напиши. Я пока найду в современном переводе. Так, Откровение 3. Можно прочитать? Да, пожалуйста. Ангелу Ладикийской церкви напиши. Так говорит Аминь, свидетель верный и истинный, начало создания Божьего. Знаю твои дела. Ты не холоден, не горяч. О, если бы ты был холоден или горяч, но ты тепл, а не горяч и не холоден, то извергну тебя из уст моих. Ибо ты говоришь: я богат, разбогател и ни в чем не имею нужды, а не знаешь, что ты несчастен и жалок, и нищ, и слеп, и наг. Советую тебе купить у меня золото, огнем очищенное, чтобы тебе обогатиться, и белую одежду, чтобы одеться, и чтобы не видна была срамота наготы твоей. И глазною мазью помажь глаза твои, чтобы видеть. Кого я люблю, тех обличаю и наказываю. Итак, будь ревностен и покайся. Се стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною. Побеждающему дам сесть со мною на престоле моем, как и я победил и сел с отцом моим на престоле его. Имеющий ухо да слышит, что Дух говорит церквам. Аминь. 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 И я хочу прочитать в переводе Кулакова. «Напиши ангелу церкви в Ладикии. Вот что говорит тебе тот, кто зовется Аминь, кто есть верный и истинный свидетель и начало всему творению Божию. Знаю дела твои.
ты не холоден, не горяч. О, если бы ты был холоден или горяч, но ты теплый. Такого тебя, ни холодного и ни горячего, исторгну из уст моих. Ты говоришь, я богат, и всего у меня много, я ни в чем не имею нужды. Но в действительности ты просто не понимаешь, что несчастен ты, жалок, нищ, слеп и наг. Советую тебе купить у меня мое через огонь прошедшее золото, чтобы воистину разбогатеть. Купи и белые одежды, чтобы одеться, и никому, чтоб не виден был срам наготы твоей. Приобрети, наконец, мазь глазную, чтобы, помазав ею глаза свои, начал ты видеть. Кого люблю я, того обличаю и даже наказываю. Стань же ревностным и покайся. Вот, стою у двери и стучусь. Кто услышит мой зов и откроет мне дверь, к тому войду и буду есть с ним, и он со мною. Победителя посажу с собою на престоле моем. Так и я, победив, сел с отцом моим на престоле его. Если есть у вас уши, слушайте, что Дух говорит церквам. Аминь. И мы продолжаем тупик, в который зашли адвентисты седьмого дня. Прежде чем финальное излитие Святого Духа в позднем дожде сможет произойти, должно совершиться одно существенное подготовительное действие, которым, однако, пренебрегают. Решение нашей проблемы может быть намного проще, чем мы предполагали. Самая необходимая подготовка заключается в ясном понимании особой вести Христа, Его народу последних дней, послания к ладикийцам, адресованного ангелу седьмой церкви в Откровении 3. Хотя правда то, что послание к ладикийцам должно прийти во все церкви. Вот посмотрите, здесь вот очень важно. Послание идет к церкви адвентистов седьмого дня, как народу Божьему, как движению Божьему, в первую очередь. Да? Для чего? Для того, чтобы народ Божий, приняв это послание, покаявшись, приняв, то есть услышав это послание, покаявшись и приняв совет Божий, должно понести вот это послание всем церквям. Извините, пожалуйста. А получается, что сам народ Божий, не принимая это послание, да, и поэтому Бог не может через этот народ, из-за того, что он не принимает, понести это послание во все церкви. И так каждому колену, племени и народу, то есть понести вот это Евангелие. Не может. Потому что сам народ не готов, не покаявшийся, не облегся в праведность Христа. А не облегшись в праведность Христа, он не имеет силы. А он думает, богатый, разбогател, ни в чем не имею нужды, у меня все хорошо, и сидит в этом своем болоте и в самообмане. И Бог, представляете, Бог просто со своим народом в тупике. Просто в тупике. Он хочет, чтобы эта весть распространилась по всем церквям через его народ. А его народ говорит, все нормально, у нас все хорошо, ты нам не нужен. Потому что, отвергая праведность Христа, он отворачивается от Христа. Потому что Христос не может быть отдельно от своей праведности. Вот хотела это отметить. Вот такое положение вещей у нас. Если есть у кого что добавить, пожалуйста. Это Елена Вайт пишет, это Дух Святой пишет через нее. Послание к ладикийцам должно прийти во все церкви.
Свидетельство для церкви, 6 том, 77 страница. Елена Уайт вновь и вновь относит его прежде всего и в особенности к деноминации адвентистов седьмого дня. Далее, когда церковь адвентистов седьмого дня поймет и примет это послание, она говорит: громкий клич третьего ангела больше не будет задерживаться. Мы признаем, что поздний дождь и громкий клич многие десятки лет откладывались. Единственным возможным выводом является то, что в ладикийском послании есть неверное. Нечто такое, что мы не поняли или не приняли. Подумайте над таким значительным высказыванием. Цитата. «Мне было показано, что свидетельство ладикийцам применимо к народу Божьему нашего времени. И причина того, что оно не совершило большего в их жестокосердии». Смотрите, то есть причина того, почему послание, свидетельство ничего не совершило больше того, что должно было совершить, да? На каком-то этапе остановились и все. В их жестокосердии. Когда оно было провозглашено впервые, почти все верили, подразумевается, что они были правы, что это послание окончится громким кличем третьего ангела. Цель его в том, чтобы пробудить народ Божий, открыть ему его недостатки и привести к ревностному покаянию, чтобы их могло обрадовать присутствие Иисуса и чтобы он был подготовлен к громкому кличу третьего ангела. Свидетельство для церкви, 1 том, 186 страница. Вот такая замечательная цитата. Давайте мы ее отметим. Дорогие мои, у кого есть комментарии? Из этой цитаты что мы видим? Хочу подчеркнуть. Жестокосердие. Жестокосердие народа. Вы знаете, сейчас мне вспоминается история израильского народа, когда он вывел их из Египта. Та же самая проблема. Жестоковыйные, жестокосердие. Поэтому он и дал им завет свой на каменных скрижалях, вместо того, чтобы писать в их сердца. Потому что жестокие сердца были, каменные сердца. Та же самая проблема и с народом нынешним. Поэтому, да, вот это цель, да, цель послания громкого клича третьего ангела, чтобы пробудить народ Божий, открыть ему его недостатки и привести к ревностному покаянию. Чтобы избавиться от жестокосердия, каждому из нас нужно ревностное покаяние. Чтобы присутствие Христа было в нас. И народ был подготовлен к громкому кличу третьего ангела. Без Христа никакого клича не будет. Без Христа в нашем сердце, в нашей церкви никакого клича не будет. А Христос без своей праведности, он не может там существовать. Если есть какие-то комментарии, пожалуйста. Да, вот хочется напомнить, что Елена Уайт писала, что, как раз, наверное, вот по причине жестокосердия просто кто-то примет эту весть Ладикии в нашей церкви, а кто-то не примет, и будет просто противодействие такое.
на две группы разделится, и та половина, которая не примет, будет против, естественно, другой половины церкви. То есть весь Лаодикий разделит на два противоположных лагеря. Вот эта причина жестокосердия, она всему и будет виной. Вот это. Да, спасибо, Леночка, спасибо. То есть тот, кто покается и примет праведность Христа, и те, кто останутся в жестокосердии, будет противодействие. Господи, помоги нам. Если после всех этих десятилетий молитв о нем мы все еще не готовы к громкому кличу третьего ангела, не будет ли мудрым обратить свое внимание на послание ладикийцам, чтобы найти причину? Возможно, мы не уловили этой вести полностью. Библейский комментарий 7, 964 страница. Мудро ли с нашей стороны полагать, что мы уже понимаем глубину этого послания? Следующие слова указывают, что это еще в будущем. Послание к Ладикийской церкви очень хорошо применяется к нам, как к народу. Оно лежит перед нами долгое время, но к нему не прислушиваются, так как следовало бы. Когда покаяние будет серьезно и глубоко, отдельные члены церкви приобретут небесные богатства. Вот эта цитата. Библейский комментарий 7. 961 страница и 1894 страница, так скажем. Жалко, что не отмечены скобками. Смотрите, оно лежит перед нами долгое время, но к нему не прислушиваются так, как следовало бы. Вот почему в болоте сидит церковь. Идем дальше. Если есть у кого дополнения, пожалуйста, останавливайте и добавляйте. В бочке меда есть ложка дегтя. Господа Иисуса Христа тошнит от вашей самоправедности. Откровение 3 с 15 по 18. Эти слова относятся к церкви и ко многим людям, занимающим ответственное положение в деле Божьем. Это там же, в библейском комментарии. Есть глубокая и таинственная связь между вестью 1888 года и обращением Христа к его возлюбленной Ладикии. Мы видим, что почти несчетное число раз Елена Вайт объединяла их вместе. Например, задумайтесь о таких словах, взятых из письма в контексте вести 1888 года и реакции на нее. Тема «Праведность по вере». Смотрите, тут вот здесь очень хорошо написано, что почти несчетное число раз Елена Вайт объединяла их вместе. То есть таинственная связь между вестью 1888 года и обращением Христа к возлюбленной Ладикии. Потому что фактически весть к Ладикии – это весть для того, чтобы народ Божий принял праведность Христа. Идем дальше. Звучало послание к ладикийцам. Возьмите это послание полностью и передайте его людям везде, где только промысел Божий откроет путь. Оправдание по вере и праведность Христова – вот темы,
которые надо раскрыть погибающему миру. Библейский комментарий 7, 964 страница и 1892 страница. Прописанные Богом лекарства от лаодикийского состояния гордыни – это золото, огнем очищенное, белая одежда и глазная мазь. Это главные темы, составляющие весть 1888 года. С течением времени становится все более очевидным, что церковь остатка так ясно и не поняла динамики этой вести. Осмелимся ли мы отрицать то, что это резкое обличение, прозвучавшее в 1890 году, применимо и сегодня? Да, Валечка, пожалуйста. Ну, я хотела сказать, вот посмотрите, весть Лаодикии, ведь она дана с самого начала, она есть в Библии, да. И почему вот она так важна, эта весть Лаодикии? Почему весть вот 1888 года отвергнута? Потому что не принята весть Лаодикии, потому что слепота. Но слепой человек, он не может видеть, он находится во тьме. Он не может принять вот эту вот праведность, потому что ослеплен и обманут. Вот поэтому без этой вести действительно никак невозможно принять весть о праведности Христа. Нужно вначале осознать свое состояние. Нужно осознать слепоту, вот эту наготу, никчемность. И тогда только вот действительно принять это лекарство. А он ведь говорит: идите без серебра, без золота, идите, берите даром, я вам это даю. И вот когда этот человек действительно, вот это и есть смирение, это приводит к смирению. Когда принимается это лекарство, глазная мазь, тогда начинаешь уже видеть по-другому, тогда и весть принимается. Вот в этом-то и есть весть принимается, что да, Господи, я без Тебя ничто. И тогда процесс уже запущен, и Господь начинает действовать тогда в таком сердце. И это ведет и к принятию, и к прозрению, и к освящению, к вот этот вот уже ведет уже тогда таким путем. Но прежде всего действительно нужно принять послание к Лаодикии. Пока оно не будет принято ничто другое. Церковь останется в таком же состоянии плачевном, о котором и Бог и говорит в этой вести. Спасибо. Спасибо, Валя. И можно еще параллель провести и с другой стороны как бы медали, что если мы будем взирать на Иисуса, если мы разглядим, какое его любовь, какое очарование, да, красоты его характера, его славы, то тогда мы осознаем, что какие мы, как мы нуждаемся в нем. И, ну, да, вот прям связь действительная, и из этого будет следовать, что мы-то никчемные, нищие, слепые, наги, мы так нуждаемся, не оставь нас, Господь. Спасибо, да. Ну, смотрите, во-первых, Господь никогда не оставляет нас, Он всегда с нами, Он объемлет нас, Он всегда с нами. Вы смотрите, лекарства, да, которые нам нужны, каждому из нас, давайте мы будем принимать это лично к себе. Вот лично к себе. Мы являемся Божьим народом. Мы храм Духа Святого. Нас готовят вот лично к себе. Что мне лично надо? Золото огнем очищенное. Что такое золото огнем очищенное? Вот я это подчеркну, я выделю это красным. Это наше лекарство. Золото огнем очищенное. Это Любовь его, вера его, любовь любовь. Христа, да. Вера, которая прошла все испытания, мы выше читали, да, она прошла через огонь всех испытаний и его любовь. Вот что нам нужно. Нам нужна его вера. Вера, действующая любовью. Дальше. Белая одежда. Пожалуйста, что такое белая одежда для нас? Лично для меня.
Мне нужна, мне она нужна. Праведность Божья. Аминь. Белая одежда – это праведность Христа, в которой нет ни одной человеческой ниточки. Эта белая одежда, она соткана на небесах. Она Божья праведность, она праведность Христа. И Он нам ее дарит. Он ее подарил нам, эту праведность. Вот она, белая одежда невесты. Он говорит, на, оденься в белые одежды мои. Ты моя невеста. И глазная мазь. Что такое глазная мазь? Лично ко мне. Лично для меня. Дух Святой. Да, аминь. И вот это лекарство, которое необходимо для каждого из нас лично. И вот если мы примем из таких, как мы, Бог собирает себе народ. И как мы видим, что это главные темы, составляющие весь 1088 года. Поэтому весь к Ладикии и весь 88 года, они настолько связаны. И это практически одно и то же. Спасибо. Идем дальше. Как могут наши служители стать представителями Христа, когда они чувствуют свою самодостаточность? Самодостаточность, то есть я богат, разбогател, ни в чем не имею нужды, у меня все есть, да? Когда своим духом и отношением они говорят, я богат, разбогател и ни в чем не имею нужды. Если он говорит, ни в чем не имею нужды, значит, и в том числе и в твоей золоте, в твоем огном очистено, и в белой одежде, и в глазной мази. Я не имею нужды, у меня все это есть. Самодовольство, самоправедность. Вот это к нам относится. Если у нас это, мы не должны пребывать в самодовольстве, иначе о нас будет сказано, что мы несчастны и жалки, и нищи, и слепы и наги. Со времени встречи, это цитата, со времени встречи в Миннеаполисе я вижу состояние Лаодикийской церкви как никогда раньше. Я слышала обличения, сказанные Богом тем, кто так удовлетворен собой, кто не знает своего духовного убожества. Посмотрите, как тут написано, да? Вот оно, ладикийское состояние. Удовлетворен собой и не знает своего духовного убожества. Слово-то какое, посмотрите. Убожество. Это Дух Святой говорит через Елену Вайт. Вот состояние Божьей церкви, нашей церкви. Подобно иудеям, многие закрыли свои глаза, чтобы не видеть, но в закрытии глаз для света и в отходе от Христа, в ощущении того, что ни в чем нет нужды, сейчас есть такая же опасность, как и тогда, когда он был на земле. Ну, конечно, как тогда, так и сейчас. У тех, кто осознают необходимость покаяния пред Богом и веры в нашего Господа Иисуса Христа, будет сокрушение сердечное. Они раскаются в своем противлении Духу Божию. Они исповедуют свой грех отвержения света, который небеса так милостиво послали небеса, которые небо. Подождите, я исправлю. Которые небо так милостиво послало им, и оставят грех, огорчавший и оскорбляющий Духа Божьего. Прекрасная цитата. Давайте мы ее разберем. Это Review and Herald 26 августа 1890 года. Смотрим. У тех, кто осознает необходимость покаяния, то есть кто примет весть к Ладикии, покаяться перед Богом, у них будет сокрушение сердца, и они раскаются в своем противлении Духу Божьему, потому что Дух Святой Божий всегда работает над каждым верующим, чтобы привести к праведности Христа, чтобы открыть праведность Христа, чтобы человек покаялся в своей самоправедности, да,
и принял праведность Христа. Так вот, смотрите, к чему приведет вот это вот дальше, к чему это ведет? Они исповедуют свой грех отвержения света, которое небо так милостиво послало им, и оставят грех, огорчавший и оскорблявший Духа Божьего. Вот цель, принять этот свет, принять праведность Христа. Если ладикийская... У кого что есть сказать? Можно пару слов мне добавить? Да, пожалуйста. Вот кто нам советует, да? Он говорит, советую тебе купить. То есть совет дает Бог. И вот действительно, если Бог дает, а разве Бог может дать какой-то неправильный совет? Тот совет, который нам навредит. И вот прежде всего осознать, что это Бог говорит, это слова Бога. Он советует. И подчиниться этому совету, прислушаться к этому совету и принять. Вот это ждет Бог от нас. Это то, что мы можем сделать. А меняет нас, творит в нас новое сердце Он сам. Но принять этот совет, покориться Ему, это наш выбор. Спасибо. Да, аминь. Он советник наш. Он советник. И когда он советует, то он знает, что он советует и что нужно для меня. Это как врач, который, видя болезнь в своем пациенте, советует ему как исцелиться и выписывает лекарства. Вот наш врач выписал нам лекарства. И мы выше прочитали: золото огнем очищенное, белую одежду и глазную мазь. Если ладикийское послание нацелено на то, чтобы церковь была подготовлена к громкому кличу третьего ангела, видим, да, цель? Цель ладикийского послания. Цель, чтобы приготовить к громкому кличу третьего ангела. Свидетельство для церкви 1:186. И состояние ладикийской церкви со времени встречи в Миннеаполисе названо опасным, как никогда раньше. Извините. Очевидно, что есть определенное поле исследования, требующего нашего пристального внимания. В том простом факте, что громкий клич еще не прозвучал так, как должно, история показывает, что здесь есть нынешняя истина. Наша нынешняя задача заключается в том, чтобы найти настоящую причину долгой задержки, и ее решение приводит нас к повторному изучению послания Христа к Ладикийской церкви. То есть, почему Христос еще не пришел? А потому что не прозвучал громкий клич, да? По всей земле, каждому колену, языку и народу. А почему не прозвучал громкий клич? А потому что церковь не готова его провозглашать. А почему церковь не готова его провозглашать? А потому что не принята праведность Христа, не принята сила его. Не принято, потому что не приняли совет. То есть вот такая лесенка идет. Леночка, да. Я хотела вот еще добавить, что там мы читали, что там сокрушение сердца появится, да, когда примет, если вот это Ладикии весть. Сокрушение сердец появится. И поэтому, как продолжение этой лестницы, что ты говоришь, а почему они не приняли? Почему Иисус праведность не приняли? Да потому что у них нет сокрушения. То есть сейчас в наше время тоже, оказывается, из-за этого ожесточения сердца, нет сокрушения сердца, где Иисус говорил в Библии, мы знаем, где живет Господь. На высоте небес и в сокрушенном смиренном сердце. Он хочет жить в нас, в наших сердцах. Откроем сердца, сокрушением сердца будем принимать это Его обличение, чтобы нам
уже не жить по-своему как-то, а именно только Ты, Господь. Аминь. Да, спасибо, Леночка. Итак, я хочу повторить, да, нынешняя задача наша заключается, чтобы найти причину задержки. Мы же все хотим, чтобы уже вся эта история на этой греха, потому что мы сами мучаемся в грехе, болеем, психологические проблемы, да, дети, мы хотим, чтобы это все уже закончилось. Но причина долгой задержки, почему же он не приходит? Она в нас. И вот решение приводит к повторному изучению послания Христа к Ладикийской церкви. Значит, нужно вернуться и прочитать, что такое, понять. Невеста не готова, потому и не приходит. Невеста не готова. А не готова, мы сейчас вот пошли по лесенке, да, узнали почему. Если мы ощущаем, что мы богаты и разбогатели относительно нашего понимания праведности по вере, и если мы испытываем гордость и удовлетворение своими крупными успехами в провозглашении ее миру, у нас в сердце не будет чувства необходимости изучения ладикийского послания. Но верный свидетель уверяет нас, что именно в этом кроется для нас величайшая опасность. Неспособность осознать, вот в чем наша проблема. И поэтому он говорит, а не знаешь, ты не понимаешь, ты не осознаешь своего положения. Но если мы ощущаем огромный голод и жажду по правде, Матфея 5, 6, в переводе «по праведности», если мы ощущаем огромный голод и жажду по праведности, если мы глубоко убеждены, что история привела нас к большому духовному кризису, и что послание ладикийцам дает ключ к выходу из нынешнего тупика, то послание ладикийцам, конечно же, будет пересматриваться с искренним беспристрастием. Возможно, тогда в ответ на пламенную молитву Святой Дух сможет воздействовать и на читателя, и на автора, и привести их к общему переживанию открытия и просвещения. На это, конечно же, есть воля Божья для всех нас. И я вот тут вот исправлю поправедности. Вот так. Выражение «золото огнем очищенное» мы обычно понимали в отношении к личным испытаниям, переживаемым в процессе очищения индивидуально. Это понимание скрыло от нас более прямое применение этого совета совокупно к церковному руководству, ангелу церкви. Да, в принципе, мы поэтому и говорили, да, золото огнем очищенное, то это по отношению ко мне. Я в жизни в моей жизни происходят испытания, я прохожу сложные периоды. Вот, значит, в этих вот индивидуальные какие-то, да, испытания в нашей жизни каждый из нас проходит, потому что есть бури, сильнейшие громы в нашей жизни, в личной, как семейной, как с детьми. Да? И вот это скрыло истинное понимание послания к Ладикийской церкви. Пожалуйста, Валечка. Если можно, я хотела цитату еще одну прочитать как раз по этому поводу, вот что значит советую купить золото Джонса. Можно, да? Господь сказал нам это, то есть это свидетельство, да, и если мы сейчас осознаем, что это правда, мы будем готовы к тому, чтобы принять Его совет, оценить его по достоинству и воспользоваться им. Потому что только в этом случае этот совет обращен к нам.
и имеет шанс достичь своей цели. То есть мы понимаем, прежде всего принимаем к себе, да, к себе, лично к себе. Его свидетельство примут несчастные, жалкие, нищие, слепые ноги, и к тому же не знающие этого. Одним словом, это те, которые описаны словом «тепл». Именно к этим людям послан данный совет. После того, как Бог открыл нам наше положение при помощи своего слова и свидетельств, при помощи своего отношения к нам в прошедшие дни, при помощи всех уроков, которые были нам преподнесены, Он склоняется к нам. Он приходит к нам как советник. Разве это не так? Если же это правда, то давайте же, братья, не будем думать, что мы не являемся таковыми людьми. Давайте не будем медлить и примем этот совет. Давайте не замедлим прийти туда, где мы можем принять этот совет, это влияние. Давайте поспешим туда, так же, как мы спешили туда, где мы могли принять другое влияние и другие советы. Аминь. Вот поэтому Бог нас объединяет вот в такие группы, где мы это изучаем, где Он нам открывает эту истину, и мы смиряемся, мы принимаем, мы прислушиваемся. Вот так Бог действует. Спасибо, слава Ему. Какая хорошая цитата, может, сюда скопируешь это, Валентина. Это прямо Ну, супер. я скопирую, только не сразу, потому что мне там надо в интернете будет найти. Я сейчас из книги читала. Спасибо, Валя, слава Богу. Хорошо, спасибо. Возможно ли, что огонь указывает на потрясение, на травматическое или катастрофическое событие, которое испытывает наши души так, что ничто другое в нашей истории? Верный свидетель указал золото как первое лекарство. Не потому ли, что осознание нашей доктринальной и духовной нищеты является самым сложным барьером в нашем сознании. Аминь, аминь, аминь. Посмотрите, очень, очень хорошо написано. Значит, нам очень тяжело осознать, нам вот людям, да, вот горделивым, себелюбивым, что мы нищие. Нам не хочется говорить, что мы нищие. Нам не хочется говорить, что мы духовно нищие. Мы же в правильную церковь ходим, мы же все соблюдаем, мы же правильную пищу едим. Вот проблема. Пожалуйста, Валечка. Да, проблема вот действительно такая, вот я не знаю, как где, конечно, как в других общинах, вот у нас именно этому и всегда и учили, но я думаю, это повсюду так, что да, мы вот самая правильная церковь, у нас закон, мы остаток, и каждый ведь думает, вот я же остаток, я же обязательно буду принят Богом там, буду там уже в царстве, и еще все время повторяют, что вот суббота, это главное, вот это печать, это вот то, что вот она же у нас есть, мы же ее соблюдаем, а вот совсем не уделяется вниманию вот этому посланию к Ладикии. Вот это вот страшно, вот это действительно страшно. Но, к счастью, вернее, к счастью, Бог стучит в каждую отдельную личность, и Он, если сердце все-таки тянется, если сердце жаждет этой праведности, если как Дух Святой же влияет, влияние это чувствует, наверное, каждый, то все равно он выводит вот из этого состояния ладикийского, он ведет к этому свету, он ведет к этой вести, вот к этому осознанию своего положения. Вот слава ему за это. И сейчас это действительно происходит. Мы же видим, как все-таки идет возрождение, очень все-таки многие, ну пусть не столько много, как хотелось бы, но многие прислушиваются и к этой вести, и вот Бог вот собирает такие группы, как жаждущую церковь, и посмотрите, сколько людей, сколько слушают эти проповеди, и вот это работа Бога, слава Богу, и кто прислушивается, тот приходит к этому свету, и тот смиряется и будет спасен. Спасибо. Спасибо, Валя. Да. Так вот, наша доктриальная
И духовная нищета является сложным барьером в нашем сознании. Да? Почему верный свидетель указал золото на первое лекарство? Не потому ли, что осознание нашей доктриальной и духовной нищеты является самым сложным барьером в нашем сознании? Нам тяжело принять вот это золото Божье, да? Божью веру, а потому что вот как раз-таки тяжело нам сказать, что мы не имеем это золото. Мы говорим, мы имеем, есть у нас все. Прости нас, Господи. Если это новое изучение послания лаодикийцам имеет вообще какую-либо ценность, то все мы найдем, что оно приводит нас к этим выводам. Не может ли быть так, что наш Господь мягко, но настойчиво напоминает нам, что переживание беспрецедентных возможностей, которые открываются при позднем дожде и громком кличе, будет связано с испытаниями и жертвами, столь же жестокими, как огонь, очищающий золото. Так, секундочку. Хочу последнюю цитату прочитать, что-то я не поняла. Если это новое изучение послания лаодикийцам, то есть он ведет нас вновь и вновь к посланию к лаодикийцам, да, имеет вообще какую-либо ценность, то все мы найдем, что оно приводит нас к этим выводам. Не может ли быть так, что наш Господь мягко, но настойчиво напоминает нам, что переживание беспрецедентных возможностей, которые открываются при позднем дожде и громком кличе, будет связано с испытаниями и жертвами, столь же жестокими, как огонь, очищающий золото. Да, да. Потому что когда мы примем, видите, который открывается при позднем дожде и громком кличе. Когда мы примем вот этот поздний дождь, да, то есть вот эту весть, вот эту праведность Христа, то дальше пойдут испытания уже. И очищение, как огонь очищает золото, очищающий золото. Спасибо, слава Богу. Ну что, я думаю, давайте мы здесь остановимся. Кому адресовано это послание, следующая наша тема, такой вопрос звучит. Вот по пройденному материалу. Есть ли что у кого сказать и добавить? Очень так вот написано, как бы мне это сказать, вот в нескольких, в одном абзаце столько сконцентрировано много, столько истин и такая калорийная прям вот, это у нас сейчас пища, такие вот орешки, очень такие жесткие орешки. И здесь, конечно, эту книгу изучая, нам нужно действительно вот Дух Святой, чтобы помогал нам вот разбираться вот в этих текстах, в этой книге. Поэтому все-таки нужно нам сосредоточиться. Это пища такая крепенькая. Без Духа Святого не поймем. Да, Валечка, пожалуйста. Ну вот еще коротенькую цитату хотел в конце зачитать. Итак, мы имеем этого советника, который дает нам совет, да, Ладикия, верного и истинного свидетеля, чудного советника, чудного в совете и превосходного исполнителя,
В таком случае, если мы взыщем Его советов и получим их, то Он возьмется вместе с нами за их выполнение и будет с нами так же, как Он был с нами, посылая эти советы. Разве не так? Если мы этого не поймем, нам нет никакой необходимости исследовать этот вопрос дальше. Ведь мы в таком случае не будем полагаться и зависеть полностью от Его силы, Его власти, Его характера, Его праведности и Его жизни. Аминь. То есть, если Он нам дает совет, и мы к Нему прислушиваемся, то Он и ведет нам дальше. Он помогает нам осуществить это в жизни, принять это лекарство. То есть, Он всегда с нами. Но прежде всего Он дает совет. Да? Вот это вот действительно Бог все, что нам не дает, советы какие, все, что не говорит слово, это слово имеет силы, когда мы покоряемся, когда мы понимаем, что мы всего лишь творение, Он наш Творец, Он наша сила, Он наша праведность, Он святость, Он все во всем. И мы на Него уповаем. И ни в коем случае на себя. Не я, но Христос. Спасибо. Аминь. Аминь. Слава Богу. Ну что, дорогие мои, давайте мы помолимся. У кого есть желание помолиться, пожалуйста. Можно? Наш дивный, чудный, удивительный наш Бог, во имя Иисуса Христа. Отче, мы так благодарны Тебе за эти сегодняшние уроки, что Ты нас собрал в свою школу. Мы так благодарны за истину для настоящего времени. Ты даруешь нам именно то, что необходимо. Не по своим заслугам, Господь, мы сейчас в этой школе изучаем весь о праведности Твоей, но по Твоей милости, ибо Ты нас привлек. Ты достучался до наших жестоких сердец, но каким-то чудным образом эти сердца откликнулись на Твой призыв. Мы так благодарны Тебе, Господи, что Ты ведешь и даруешь нам иметь эти благословения небесные, имея радость спасения во Христе Иисусе Господе нашим. Очень просим Тебя, Отче, достучись до сердец также до всех людей, которые еще не приняли эти драгоценные вести. Благослови нас всех и благослови всех тех, кто будет слушать эти записи. Во имя Иисуса Христа и ради пролитой крови Его на Голгофе. Аминь.